iPhone 11 Pro. В настоящее время абонент занят. Тот, кому вы звоните. iPhone 11 Pro. Пожалуйста, оставайтесь на линии или перезвоните позже. В настоящий момент абонент разговаривает. Please wait for an answer or call back later. The number you are calling is busy. Пожалуйста, оставайтесь на линии или перезвоните позже. В настоящий момент абонент разговаривает. Please wait for an answer or call back later. The number you are calling is... Абонент не отвечает. Звонок был перенаправлен.
На вашем балансе нет. Абонент занят. Звонок был перенаправлен на голосовой почтовый ящик.